Всем привет и добро пожаловать в новый формат, который называется «Большой выпуск и маленькие города». Как вы считаете, что можно посмотреть всего лишь за один день в Польше? Конечно, многое, главное иметь желание. И сегодня я отправлюсь в два интересных города. Один из них называется Свебодзин и второй Вольштин. И покажу вам самые интересные, помпезные и популярные места. Продолжайте смотреть дальше, может быть, именно вы этого не видели. Свебодзин – город в Польше. Входит в Любушское воеводство. Свебодзинский повят. Имеет статус городско-сельской гмины. Население приблизительно 21 тысяча человек. Городу Свебодзину более 600 лет. Об этом свидетельствуют две башни, которые остались от оборонительных стен, а также бастионы. Пока город находился на стратегически выгодном участке, тут проходили торговые пути между Западом и Востоком. Он постоянно привлекая сюда людей с купеческой жилкой. До начала Второй мировой войны Свебодзин был немецким городом. И только в 1945 году Свебодзин перешел во власть к полякам, которые, несомненно, сумели сохранить прусское очарование этого города. Этот городок прекрасно подойдет для тех, кто любит тихий, спокойный отдых на озерах и в лесах. Их в Свебодзине сегодня достаточно. А теперь интересные факты о городе. Название города Свебодзин происходит от слова «свобода» или «богатство». В XII и XIV веках также были обнаружены такие названия: Швибусен, Свебосин, Свебузин и Свебочин. Свебодзин впервые встречается в документе 1302 года. В 2009 году в Свебодзине была открыта скамья певца Числава Немана в замке рыцарей святого Иоанна XVI века. Сейчас там находится госпиталь. И еще Свебодзин славится статуей Христа, куда я сейчас и направляюсь. Ребята, не повторяйте моих ошибок, потому что мне так захотелось поехать и снять для вас интересное видео, но я переживала, что будет ливень, что будет дождь, будет мне это все мешать, но нет. У нас плюс 32, я хожу пешком, езжу в поезде, в электричках, не на машине, и не всегда есть кондиционеры. Если честно, то очень тяжело. Пожалуйста, не повторяйте моих ошибок. Ребята, посмотрите, на заднем фоне уже виднеется статуя. Я сейчас перейду дорогу и вблизи вам все покажу. В Рио-де-Жанейро находится самая известная статуя Иисусу Христу, а в Боливии самая высокая. Но это было до тех пор, пока 6 ноября в 2010 году не открыли эту статую. Вход на статую бесплатный, также она открыта 24/7. Высота этого памятника рекордсмена составляет 52,5 метров. Это вместе с пьедесталом. Если, к примеру, Кристо де ла Конкордия составляет 40 метров, а вот Христа Искупителя 39 метров. Процесс растянулся на долгие годы, так как была волокита с разрешительными документами, искали источники финансирования, а также сомневались в безопасности для окружающих. Но преодолев все трудности, строительство все же началось. Постройка памятника длилась в несколько этапов. Это было на протяжении 2 лет. Вы только представьте, размах рук Христа-Царя составляет 25 метров, а монолитные железобетонные конструкции на стальном каркасе весят 440 тонн. Я вот вам немного пожаловалась, и погода изменилась. Поднялся ветер, и, скорее всего, что то, что передавали ливень, он, наверное, будет. Поэтому мы
На статуе заканчиваем. Единственное, что я вам хочу еще сказать, что строительство финансировалось за счет местных жителей и даже из Канады. Существование статуи видели других поляков, которые в шутку называли город Рио де Свободзинейро. Вольштин. Город в Польше, входит в Великопольское воеводство, Вольштинский повят, имеет статус городско-сельской гмины. Население приблизительно 13,5 тысяч человек. Главная достопримечательность – паровозное депо. Первые документы, относящиеся к этому региону, приходят только с середины XII века. Положение города изменилось в 1793 году, после второго раздела Польши, когда Вольштин вошел в пределы Прусского королевства. Это означало для города отделение от Польши. Во второй половине XIX века Вольштин в его этнической смеси стала ареной германизации. Во время Великопольского восстания польские войска взяли город под свой контроль 5 января 1919 года. Начало Второй мировой войны началось с нацистского вторжения в Польшу, которое принесло страдания и потерю независимости и свободы гражданам Вольштина, а также остальной части страны. В городе были созданы трудовые лагеря и лагеря для военнопленных. 26 января 1945 года прибытие Красной армии положило конец немецкой оккупации Вольштина. С 1975 по 1998 год город входил в состав Зеленогорского воеводства. С 1999 года город входит в состав Великопольского воеводства. Смотрите, возле ЖД вокзала есть вот такая вот небольшая парковка для велосипедов. Если вдруг вы приехали в этот город погулять и ехали с велосипедом, вы можете его здесь спокойно оставить, пристегнуть, и никто его не украдет. Также возле этой парковки висит камера, и если вдруг что-то случится, по камерам будет все видно. Как вы знаете, Европа богата своими историческими железными дорогами и музеями под открытым небом, где катают туристов. Сейчас я нахожусь в городе Вольштин. Здесь пока еще сохранилось единственное действующее в Европе депо. Поэтому я здесь. Добро пожаловать в сарай для ретро-паровозов. Музей работает с 7 до 3. И сейчас зайдем, купим билетики и будем смотреть, что же здесь есть интересное. Мне при оплате билета дали вот такую вот интересную брошюрку. Билет стоит всего лишь 15 злотых, и вы можете по всей территории ходить сколько угодно. Главное вписаться с 7 до 3. В этой брошюре есть карта, и вы по этой карте можете двигаться. Я, наверное, сейчас так и сделаю. Мы начнем с вами с 29-го, сделаем небольшой кружок и вернемся опять к началу, к первому поезду. Паровозы, конечно, выглядят шикарно. Видно, что это ретро. Также разрешили заходить наверх. Можно посмотреть, что внутри есть. Это моя первая настоящая встреча с живыми паровозами. Очень уникальное место здесь. Причем можно ходить, трогать, садиться, все рассматривать в деталях, и никто вас не будет гонять. Я просто в шоке. Весь вагон сделан внутри из дерева. Такое впечатление, что я вернулась в прошлое. Очень круто все смотрится. Я обожаю такие места. Как говорится, если ты не знаешь своего прошлого, не стоит заглядывать в будущее. А эти диванчики просто изумительные. Так и хочется прокатиться куда-нибудь, например, в Швейцарию. Это единственное место, где можно увидеть мастерские, машины и устройства, а также другие технические средства для обслуживания и ремонта паровозов.
Еще до войны такие поезда ходили быстрее, чем сейчас Интерсити или другие псевдоэкспрессы. Это не музей под открытым небом и не музей, который специально созданный для демонстрации паровозов и их оборудования, а настоящий паровозный депо, которому уже более 100 лет. Только здесь каждый день можно увидеть горячий паровоз. Что самое удивительное, станция Вольштин – настоящая польская глубинка. Но сама станция вполне живая и действующая. А этот уголь считается прикормом для паровоза. Ребята, я приехала сюда ради вот этого красавчика, но, к сожалению, он сегодня будет стоять на перроне. Маршрут следования у него в основном Вольштин, Гнезно и обратно через Познань. Поэтому, если вы будете недалеко от Вольштин, обязательно прокатитесь на этом вот паровозе. Входной билет стоит всего лишь 15 злотых, и вы можете находиться здесь абсолютно хоть целый день, с 7 до 3. Также на территории музея есть туалеты и есть лавочки со столиками, где вы можете присесть и отдохнуть. На просмотр всех паровозов, поездов, вагончиков внутри я потратила всего лишь 1 час. Если вы будете недалеко от Вольштина, обязательно заглядывайте. Ну что, ребята, давайте теперь подведем итоги и закончим на этой лирической ноте наше путешествие. Не забывайте о том, что мир прекрасен и нужно путешествовать даже в такие глубинки. Мне еще предстоит доехать домой, сделать 2 пересадки, а пока я немножечко перекушу салатиком. А вам желаю хороших впечатлений, обязательно путешествуйте.